Соответственно, в Германии вы не можете работать напрямую на работодателя между работодателем и вами должно быть кадровое агентство по трудоустройству. Вы можете работать через Польшу. Для этого вам нужен трудовой договор и документ «Командировочный лист А1». Это разрешение на работу. Документ, который подтверждает, что вы отправлены в командировку в Германию на три месяца и являетесь нашим официально трудоустроенным работником. Командировочный лист А1 можно по желанию продлить и продолжить работу. Продление для наших работников уже бесплатное. Мы помогаем с оформлением и подготовкой всех необходимых документов для трудоустройства. Полностью сопровождаем вас от начала до конца срока пребывания. Командировочный лист А1 изготавливается 5-7 дней, стоимость 150 евро. Оплата по готовности ваших документов. Когда ваш командировочный лист и ваш трудовой договор будет готов, я отправляю вам файлы документов, чтобы вы со всем ознакомились, прочитали условия трудового договора, чтобы вы были ознакомлены of a little bit После оплаты ваших документов уже будете официально предоустроены. Вариантов оплаты и заработной платы не существует, так как ваш документ должен быть оплачен для того, чтобы мы вам организовали проезд либо же вылет, забронировали за вами жилье, оплатили его и также заняли за вами рабочее место. Мы оплачиваем авиаперелет проезд до Германии, и страховой полис на весь период работы и также проезд на весь срок работы. Вы можете выбрать вакансию, которая вам понравилась, а я вам подберу дату для приезда. Ближайшие свободные рабочие места у нас будут через две недели. Чуете, ну, не у вас чуть-чуть, ну, ощущение на йоба? Реально. Ну, блин, я это уже съев давным-давно. Давным-давно, 7 лет назад нас так разводили, як агентство. Вот, 7 лет. И эту лапшу мы, блин, Снімали сушей. І мої грузини заплатили їм деньги. Ну, як таке може бути? Як таке може бути? Вони їм заплатили деньги. Я говорю, ви що самі умні в світі чи що? Ну, реально, ну от, ну люди дивитесь, ну, я не знаю. Я надеюсь, мені за це пошапки не дадуть за це відео, тому що я перешкоджаю заробляти гроші ну, порядним людям, які влаштовують Германію. І в чому прикол? Вони заплатили по 50 євро. 100 євро невелика ціна, але. А... Їм одразу кажуть, що ваші документи не згоріли і ще 250 євро. Потім два тижні їм чекати роботу, їм за ці два тижні скажуть і ще по 250 і Їх будуть даїти поки, поки стільки вони будуть платити. Вони дзвонять мені ай. Все, ми такі, ми там. Грузинська діаспора. Ми. Там зараз піднімемо. я груне який дурак, ніякий вор в законі з ваших слов не буде займатися 50 євро. Вони будуть займатися 40 тисяч євро, 50 тисяч євро. А на 50 тисяч євро на 20 тисяч євро, треба, щоб ці 20-40 обманутих людей зібрались в одну кучу і доказали свою правоту. Прав не той, хто прав, а той, хто зможе доказати правоту. Але 20 людей ніколи не зберуться. Ніякий дебіл не буде за ваші 100 євро розбиратися. Ви що самі умні. Якщо б так було, всі б вже не в Польщі працювали, а в Германії. Офіціально через 2. Ну, в общем, люди, чесно. Я не могу. До новых встреч!